с представителями прибрежной зоны морей и океанов. Океанов! спишь Ты спишь, что Ой, кто тут? Это я, Муренко. Хочу еще тебя спросить. А, спрашивай. Говорят... здание театра джунглей принадлежит президенту нашей республики Нурсултану Абишевичу Назарбаеву. Театр открылся 6 июля 2008 года. Это удивительное место, где вы можете совершить увлекательное путешествие и встретиться с представителями животного мира разных исторических Yes.